Уникальность этого проекта для нас заключается в том, что это усадочный дом, это клееный брус, и, соответственно, все должно быть сделано на усадку. Но это не просто камин. Сзади камина, за счет того, что это гараж, да, за стенкой будет находиться место для хранения лодок и другой водяной техники, скажем так. И там сделаны не только стеллажи, но целая система хранения, которая является тоже частью камина. Все, и получается, что вот весь металлокаркас с этой системой стеллажей мы делали очень, так долго и продуктивно, потому что каждый вообще проект, каждый камин, топка, гидроизоляционные материалы, его внешний вид, элементы дизайна, интерьера выбираются всегда индивидуально. Вот, то есть мы всегда начинаем с общения, да, и уже, то есть у нас выезжает инженерный объект, мы составляем общий план, понимаем, какой он должен быть конструкции, формы, узнаем все пожелания заказчика. И вот в аккомпляции нашего инженерно-технического монтажного отдела и пожеланий рождаются вот такие вот интересные вещи. Перейдем от слов к делу, и затопим камин, посмотрим, как он горит, и дальше поговорим уже про его нюансы. Сегодня мы решили сделать закладку немножко больше, чем это нужно. Очень важный момент: закладка камеры должна не превышать половину объема топочной камеры. То есть по факту данная загрузка с учетом огромной этой топки является максимальной. Это связано с тем, что нужно для работы воздуха. И самое главное, чтобы не перетопить эти металлические, то есть топка сделана из металла, да, если набрать слишком высокие температуры, закладывать большое количество дров, можно реально сделать так, что корпус топки деформируется. Поэтому с такими большими закладками нужно всегда быть очень аккуратными. При растопке можно сделать такую линию огня, но в дальнейшем ее поддерживать в интенсивном режиме будет достаточно, не то чтобы проблематично, но может привести к некоторым потом проблемам в дальнейшей эксплуатации и техническим моментам, связанным с разгерметизацией топки, потому что металл может деформироваться. Чем хороши топки Astov? Хотелось бы про это поговорить на данный сегодняшний момент времени. Первое, то, что производитель находится в России, и с ним есть обратная связь. В случае возникновения какой-то внештатной ситуации или, допустим, вы разобьете стекло, испортится шнур, что-то случится с футировкой, любой деталью, то есть она, во-первых, полностью ремонтно пригодна, а в-третьих, к ней есть запасные комплектующие части. Это очень важный момент, который нужно учитывать на сегодняшний день при выборе оборудования. Топку можно заказать под себя. Топку делают обычно 3 недели, и месяц у нас составляет срок доставки. Топку можно взять с 5 различными футировками. В данном случае это 3D панели. Мы очень часто берем либо 3D панели, либо темную керамику. Темную керамику, потому что она создает более высокие температуры, нагревается. 3D панели, они более стильные, более интерьерные. И, конечно, в современные такие короба, интерьеры, они подходят гораздо больше, чем темная керамика в кирпичиках. Топку можно заказать в графитовом цвете, можно заказать ее в черном цвете. Соответственно, можно заказать к ней дополнительный шибер, который будет встроен, и не надо делать отдельно какие-то конструкции или размещать его в дымоходе, и тем самым ставить ручку шибера, которая не очень всегда интересно смотрится, и ей не очень удобно управлять, когда регулировки находятся на центральной панели, это гораздо удобнее. Топки Astov подовые, они разжигаются также сверху вниз. И сейчас она будет набирать уже рабочую температуру. Рабочая температура в топке камеры где-то больше 400, больше 500 градусов. Конечно, в данном моменте, да, то, что топка очень большая, очень будет тяжело создать нужные температуры и поддерживать, самое главное, их. Поэтому достаточно, наверное, использовать качественное топливо и научиться с ней пользоваться для того, чтобы не коптилось стекло. Пока топка не нагрелась, быстренько покажу, как ее можно чистить. Откидываются защитные стопора, и появляется уже доступ к топке. Сейчас пониже поставлю. То есть открываются боковые стеклышки, можно легко и без проблем почистить стекло. По своему соотношению цены-качества и размерам
Конечно, очень тяжело сейчас конкурировать каким-то европейским производителям, потому что это увеличенные сроки доставки. И, конечно, топка такого размера, там, немецкого, французского, итальянского производства будет, конечно, там, в разы, а может быть даже и больше, дороже. Вот, поэтому на сегодняшний день очень актуальны стали данный производитель, и мы очень часто их и закладывали всегда в проекты, а теперь вот, то есть, ставим либо каминные топки Defra, вот, либо Astov, то есть это являются нашими основными такими флагманскими брендами, на которых мы работаем и используем в качестве сердца камина. Хотелось бы немножко поговорить про конструктив. Значит, установлена эта топка Astov, сделан дымоход на базе модульных дымоходов Шидель Перметр, сделан термокороб из силиката кальция в 2 слоя, для того, чтобы это было надежно и пожаробезопасно. После чего варится из профильной трубы уже непосредственно все конструкции. Там сзади это система хранения, сама верхняя часть, нижние банкетки обшиваются любыми фиброцементными плитами. Это может быть гипрок, там, ГВЛ, ГКЛ. То есть это не так важно. Самое главное подготовить правильное под него основание. Здесь сделан тонкий керлит. И сверху нанесена декоративная штукатурка. Также сделана RGB-лента с возможностью регулировки, ну, разных цветов подсветки. И, в принципе, вот в интерьере вечером это очень смотрится интересно. Но самый кайф вот таких больших топок, да, всегда, что можно поднять стекло и насладиться магией огня. Здесь сидеть очень жарко. В своих роликах, которые мы снимаем, я очень мало времени уделяю теплотехническим мощностям, КПД и другим техническим параметрам. Могу объяснить почему. Обычно, ну, 98% людей, которые ставят такие интерьерные топки, используют их все-таки для удовольствия, развлечения и как резервный источник тепла на случай остановки основного там отопления, ну, вдруг, на случай, если что-то вдруг произойдет. Это тоже очень важный момент, потому что в доме всегда должен быть альтернативный источник, который всегда даст вам возможность в любой ситуации сделать так, чтобы в вашем доме, в вашей семье было тепло. Это очень важный момент. Все, что касается мощности. Вот норвежские, датские производители, у них своя методология съема тепла, да, изомеров. И вот смотришь на такие огромные отопительные приборы, и там мощность бывает написана меньше, чем, допустим, там, на других там, польских, итальянских брендах. То есть стоит маленькая печка, и у нее такая же мощность, как у какой-нибудь датской или норвежской печки. Поэтому все, что связано с мощностью вот именно в твердотопливных топках, печах, оно очень условно. Надо точно понимать, что чем больше топочная камера и чем больше мы можем положить в нее дров, тем больше мы можем снять с нее тепла. То есть мы знаем, сколько в 1 килограмме сухих дров килоджоулей тепла, и чем больше килограмм мы туда получим, тем больше тепла мы как бы снимем непосредственно с самой части топки, стекла и дымохода, и тепла, которое будет выходить из конвекционной решетки. Поэтому мне кажется, что очень важно акцентировать на именно моментах, когда мы их будем использовать. Как она регулируется, как она откликается на огонь, как у нее работает система чистое стекло, коптится ли она. Потому что для бытового пользователя эти вопросы, ну, на самом деле гораздо актуальнее и важнее. И всегда пытаюсь больше рассказать именно про то, как пользоваться, чистить, как разжигать. Потому что мы приезжаем на объект, где сами устанавливали камин или печку, проходит после стройки какое-то количество времени, и люди, ну, забывают, нету информации, им неудобно позвонить, и зачастую вот, ну, не обращают каких-то вот этих мелочей, не знают вот нюансов, как правильно растопить, как пользоваться, как обслуживать, и тем самым теряют удовольствие от эксплуатации и перестают просто пользоваться камином или печкой. При правильных знаниях и вот этих нюансах, их не так много, камин будет в радость. И я хочу, чтобы в каждом доме была труба. Неважно, там будет печка или камин, но это сердце вашего дома, это гараж. И здесь тоже это есть, и это просто потрясающе. Я сейчас хочу посмотреть, как она регулируется. Сейчас мы ее полностью закроем.
Сейчас поддув стоит на максимум. Сейчас мы ограничиваем приток воздуха, доводим его до минимума и открываем совсем на чуть-чуть, в умеренную эксплуатацию. Ну, тут не надо слов, можно просто увидеть все это самостоятельно. Потрясающие топки. Вот. Всем рекомендую, кто смотрит нас не только из Питера, а со всей страны, с регионов. Ставьте, покупайте. Это очень достойный товар на сегодняшний день. И ребята сейчас прокачались не только в каминных топках, но и сильно в печах. И вот сейчас мы едем на следующий объект снимать новую для нас печку Astuf F457. А я вам всем желаю удачи, счастья и процветания в этом новом году.